Буквально несколько минут назад стали известны печальные новости из мира российского шоу-бизнеса и организации Никиты Михалкова. На протяжении последних 3 дней службы МЧС, волонтеры, местные жители, сотрудники антикоррупционного комитета и Следственный комитет во главе с товарищем Бастрыкиным занимались поиском пропавших пассажиров поезда Барнаул-Москва, которые трагически исчезли несколько дней назад. Сотрудники антикоррупционного комитета, известные артисты, которые следовали в поезде по маршруту Барнаул-Москва, подверглись неожиданному нападению. Всего в поезде находилось 7 сотрудников антикоррупционного комитета. Российские певцы Александр Буйнов, Алексей Глызин, Михаил Муромов, актер Юрий Назаров, Руслан Байсаров, Дени Байсаров и актриса Ирина Муравьева. В районе станции Макеевка Алтайского края в 100 километрах от города Барнаула на членов антикоррупционного комитета неизвестные преступники совершают нападение. Певец Александр Буйнов и артист Юрий Назаров получили ранения разной тяжести, а вот Руслан Байсаров, Дени Байсаров и актриса Ирина Муравьева самым таинственным и трагическим образом исчезли с места происшествия. К сожалению, поиски артистов, членов антикоррупционной организации, дали трагические результаты. В нескольких километрах от места происшествия были обнаружены личные вещи артистов, членов комитета, ноутбук Руслана Байсарова и документы личности Дени Байсарова и актрисы Ирины Муравьевой. Также, по словам службы МЧС и Следственного комитета во главе с товарищем Бастрыкиным, на месте происшествия были обнаружены следы борьбы и остатки верхней одежды известных артистов, что может говорить о трагических событиях, которые развернулись здесь несколько дней назад. Мобильные телефоны Руслана Байсарова, Дени Байсарова и Ирины Муравьевой, естественно, не отвечают. Поэтому нет никакой возможности узнать о местоположении известных артистов и о их трагической судьбе. Известные эксперты-криминалисты не строят радужных прогнозов. По их мнению, произошла трагедия. А вот у Следственного комитета и антикоррупционного комитета во главе с Никитой Михалковым и товарищем Бастрыкиным версия другая. Они считают, что произошло похищение Руслана Байсарова, Дени Байсарова и Ирины Муравьевой в связи с тем, что Руслан Сулимович Байсаров занимается предпринимательской деятельностью и является одним из самых известных бизнесменов Российской Федерации. Сотрудники антикоррупционного комитета не исключают тот факт, что преступники через какое-то время могут выйти на связь и потребовать колоссальный денежный выкуп за свободу членов антикоррупционного комитета. На данный момент в этом деле существует одна серьезная нестыковка. По какой причине пропала актриса Ирина Муравьева, ведь она не является бизнесменом и не ведет предпринимательскую деятельность. К слову сказать, что начало этой трагической истории произошло еще 3 недели назад. Вертолет медицинской службы перевозил больного Дени Байсарова в Алтайском крае в районе Чемдарского ущелья в медицинский санаторий. На борту вертолета находились члены экипажа Дени Байсаров, Руслан Байсаров, певец Михаил Муромов, актер Юрий Назаров и актриса Ирина Муравьева. Вертолет потерпел крушение, однако по счастливой случайности члены антикоррупционного комитета остались живы и были перенаправлены в госпиталь города Барнаула. Однако во время их перевозки из Барнаула в города Москву в поезде и произошло трагическое событие. Ну а теперь к другим новостям российского шоу-бизнеса и антикоррупционного комитета Никиты Михалкова. Певица Лариса Долина стала жертвой мошенников. При продаже своей квартиры в городе Москве она потеряла почти 200 миллионов рублей. Певица Лариса Долина стала жертвой мошенников.
Из-за преступных действий артистка лишилась элитной квартиры в столице за 112 миллионов рублей, а также потеряла 68 миллионов рублей личных накоплений. По факту финансового мошенничества в особо крупном размере возбуждено уголовное дело. У известного российского певца по имени Витас благодаря работе антикоррупционного комитета была арестована и конфискована сеть летних кафе, которая на протяжении нескольких сезонов работала с грубейшими правонарушениями и нарушениями санитарных норм. Сегодня свой день рождения празднуют два известных артиста. Актеру Андрею Соколову исполняется 62 года, а известному мировому артисту Антонио Бандерасу исполняется 64. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.